Здорово, Орлы. Сегодня продолжаем с вами, наверное, потасовку. Я, как обычно, под шафы. Ну, в общем, начинаем. Потасовка. Какая нахер, блин, игра? Какая, блядь, нахер потасовка? Поиграем сегодня просто в игру. Посмотрим, как у нас друлька. Извините за шум, да? Дети дома, жена дома. Конфликты, Я должен защитить природу. Друидики, ты жрец. Ну давайте посмотрим, что из этого выйдет у нас. Это долбатый мультик, блядь. Бесит. Ладно. Приветствую тебя. Да, здравствуй. Упырек. Так, что у нас здесь? Пока ниши шарика у нас тут нету, поэтому. Так. Нам надо жить до провокации. О, карта неплохая. Давай. Используем сумму. О, хитер, хитер. Ух ты. О, зараза. Ладно. Так. Артефакт у тебя? Ух ты! Умри, насекомое! В лизу! Бьет, бьет в лизу! Рагнарок наделил меня своей мощью! Да, походу здесь проиграл. Ну надо же так фартануло ему. С Рагнароком. Ты задолбал ты там высматривать у меня карты. Так, ты что, мышку сломал? Да. Прими объятия. Так, ладушки. Теперь свет служит мне, жрец. Я не могу это сделать. Зажаривай. Умри, насекомое! Бьет в лицо, блин. Добавим капельку к ноге. Так, ладушки.
Сразитесь огнем! Ну что ж, умри, насекомое! Что-то тут увидел. Забьем. В лицо. Правильно, в лицо надо бить. Никто не будет. Ладно. Малфурион и гнев пустоты. Кто мешает моим исследованиям? Я должен защитить природу. Лучи питают дракона. Заблокируй их существами. Не мешай моим экспериментам! Сколько миров? Сколько можно узнать? Во имя природы. Хватит трогать мои порталы, они очень тонко настроены. Ощути в себе дикость. Быть дикой.
рождена быть дикой! Я рождена быть дикой! Одержит победу! Я рождена быть дикой! Сядь!
Малфурион и гнев пустоты! Кто мешает моим исследованиям? Я должен защитить природу. Лучи питают дракона. Заблокируй их существами. Аня! Не мешай моим экспериментам! Миров. Сколько можно узнать? Во имя природы. Хватит трогать мои порталы, они очень тонко настроены. Ощути в себе дикость! Одержат победу! Я рождена быть дикой! Сядь!